Дрезину я добыл, хотя было и непросто. Крест спрятал ее в облюбованном мутантами храме царя рыбы. Похоже, здесь мостовики приносили саму человеческие жертвоприношения. Надеюсь, теперь, когда рыба мертва, они одумаются. А мне пора забрать вагон у бандитов. Okay, to be perfectly honest, I hadn't actually realized that. I thought they were feeding the corpses to the Tsar, not human sacrifices, like actually killing people and then feeding them to the fish. I thought they were just using the fish as a graveyard, like feeding the corpses, whoever died. That's embarrassing that I didn't realize that. Time to get to work. It can't be seen, so that's great. Чё мы тут зависли? Еще и пацанов к мосту заслали. Взять-то, святош, этих нечего. Астраханским их не загонишь. Пока дойдешь, половина передохнет, а там еще бригаде Кривого по дороге отстегнул и в минусах остался. Не пыли, углы бы все под контролем. Пацаны там, чтобы чисто мостовики нас не спалили караванщиком. А чё те караванщики везут? Баржу маслин или чё? Ну чё везут, все наше будет. Но фишка тут, буксир у них есть, понял? Остальные у астраханских рабов берут и бичевой ведут. С них 4 бригады живет. А это чё? А этим тропа не нужна, они до самого нижнего, понял? И только на рынке отстёгивают. А мы их хлопнем, и вся река наша. Сейчас. Секу. Глыбы реально мозга. Shit, why did I do that? I'm such an idiot. Why did I do that? I didn't even mean to do that. I'm such an idiot, I messed this up completely. Someone above me. Need a ladder or something. Position myself.
чертила дырявый сам ныкался. Dude, this isn't good, this isn't good, everything is going to hell. Oh shit! Okay, it's really dark. I now realize. Can I really climb? Okay, that's a heavy guy. I should sneak up on him. Okay, at least we opened the terminal door, so maybe we can leave now, hopefully, without much. Никуда, бля, не денег. Эй, ты, бля, черт залетный! Ты под какую шконку зачерился? Окей, let's go. Ну вот, бля, нету. Вот так, вот ты заныкался где-то. Ладно, бля, найду еще падлу эту. Братва, надо найти падлу эту, а то смоется она. Слышь, козлина! Ты там не попутал, где шериться? Твое ж место реально у параши! Ха-ха! Наших кот... А? Чё это сейчас в проходе? А, братва? Чё там за падла? Okay, I think we've got the map. It's a shame we had to kill so many people. I don't know, was there a way to steal the carriage without them noticing? I don't even know, actually. I guess we would have to kill them all either way, or at least incapacitate them. But yeah, I made a very stupid mistake by accidentally ringing the alarm. And yeah, that was really, really dumb of me. Yeah, the real car is over here, but I have to... Oh shit, that hurt. Yeah, that didn't feel so good. Okay, we crash through the barrier, and then we'll be able to connect to the carriage, which is over here.
There it is. Okay, excellent. Let's go. Mission accomplished. Oh no, the anomaly's back. Okay, didn't hurt us this time. This is a cute rail car. It has some pictures. The dice on the ceiling, a teapot. It has a little doggy and some agiographs. These people are very religious. I guess. I think Russians in general have a very high rate of religiosity. Артём, видим тебя. Молодцом. Давай сразу ко мне. Караван торговцев прибыл. Everything is going well. We just had to murder a bunch of people to steal this carriage, but those people were bad people, I guess, so they deserve to die. Yay! A hero's welcome. Вот это да! А я в вас сразу увидел потенциал, еще на глушилке. Ох, хороша! Сразу видно, холили или лелеяли, не то что старушку мою. И... Дядя Артём, а вы Мишку моего найдете? Oh yeah, I did find it. Here. Мишка? Мишка, ты вернулся! Ты просто герой, Мишка! Мама! Мишка вернулся! А что сказать надо? Ой, спасибо, дядя Артём! Большущее! Don't worry about it. It was nothing. I just had to kill a demon for it, but it was very easy to kill the demon. It's just one wagon, but yeah, it's gonna make a huge difference because we don't all have to sleep in the engine now. Is this called the engine? The... I don't know. Anyway. Артём, поднимись в рубку, дело есть. Sure. Спасибо вам огромное, Артём. У меня просто слов нет. Don't worry about it. Спасибо, братишка. Ты настоящий мужик. И я твой должник. Здорово, Артём. Ну, здоров, герой. Молодцом, справился. Итак, вот наш план. Ваша группа захватывает буксир торговцев. На нем вы с князем и крестом отплываете к мосту. Пока крест отвлекает охрану, вы с князем проникаете в комнату управления и опускаете мост. По вашему сигналу мы тараним ворота, подбираем вас и... И... дай бог, все получится. Не могу дать вам с князем больше людей. По нашим данным, основные силы противника охраняют ворота. И, Артём, ты приглядывай за парнем, лады?
Он, конечно, разведчик, что надо. Но все лезет на рожон, понимаешь? Так что подай ему пример. Будь потише там. Ты для него авторитет. А вы же спецназ? Не танкисты? Удачи, Артём. Yeah, thanks. Спецназ. It's funny. Ну, здоров, рейнджер. Чего-то я из-за тебя распереживался. Старею, видать. Ну, в общем, все переживали. Анька тут совсем извелась, пока тебя не было. Артём, смотри. Я для тихаря улучшение приготовил. Так что можешь его установить для испытания. Верстак к твоим услугам. Ну что, брат, готов к последнему рывку? Удачи! И еще раз спасибо тебе. I can give him the guitar we found. Это чего это? Оттуда с башни, что ли? Ух ты! Спасибо, братуха! Круто! Спасибо! I find it hilarious that the notion that we have been carrying this huge ass guitar all this time. Спасибо вам, спасибо. Вы не представляете, что это для нас значит. Спасибо. Мы ведь на этом вагоне год назад сюда. Столько всего потом произошло. Is there anyone else to talk to? Ермак? Мы тут заждались уже все. Аня сильно переживала. А я ей говорю, Святослав Константинович его не зря посылает на самые трудные задания. Доверяет. Yeah, that's true. That's what I was talking about earlier. Like, Anna is always panicking whenever we leave the base. Артём, мы на позициях. Ждём. Okay. Oh, we have to go all the way over there again. Okay. You know what? We should cross from that bandit outpost. That we cleared, you know, the place where we found the guitar. Wait. Oh. Okay, there's people there again. Are they friendly? They don't seem friendly. What I get for trying to spare these people. I figured I shouldn't kill any more people. But now we have to kill more people. I figured I would like sneak by
without harming anyone. And I guess now I have to kill everyone. Yeah, I'm pretty sure this is entirely my fault. Wait, no. I wasn't supposed to go this way. I was supposed to... Oh yeah, there's a ladder here. See, I remembered the zip line. I can cross the water using this zip line. I have to get to the crane again. Yeah, that's Anna over there. Stop pointing the gun at me. Артём, вижу тебя. Поднимайся ко мне на кран. Yeah, I see you see me. Пропажа ты моя. Ох, я переволновалась, пока ты в этом терминале возился. Ермак говорил, ты вагон пригнал. Какой же ты у меня молодец. Заболталась я. Соскучилась, имею право. Ладно, идем. Кашель чертов. Надышалась, похоже, в том подвале. Так, ситуация такая. Охрана оказалась больше, чем мы ожидали. Риск велик, но крест говорит, что на таких караванах всем заправляет хозяин-капитан. Если получится взять его по-тихому, остальные дадут себе сбоя. Понятно, если он им прикажет. Love this, by the way. Четверо утрапа на баржу. Жу по краям пирса часовые. Сэм будет на правом фланге. Сэм, прием. Я на месте. Вижу часового. Князь слева от ангара. Прием. Князь на месте. Готов снять часового. Идиот на дальнем кране. Я готов. Хорошо вижу всех на пирсе. Крест разведал подвал. Их тут двое всего. Ковыряются, чего-то ремонтируют. В общем, самое лучшее место, если втихаря идти. Артём, в общем, мы готовы. В церкви все получилось тихо. Постарайся, чтобы и здесь прошло так же. Да чего возиться? Уложить их всех, и дело в шляпе. Прекратить базар. Артём командир, ему и решать. Эти люди нам зла не делали. Ну что, самое время начинать. Попробуй пробраться на буксир, а мы прикроем. Всем напоминаю, после захвата буксира мы с Сэмом и идиотом возвращаемся на Аврору. Артём и князь с крестом идут на буксире к мосту. Удачи нам всем. Yeah, I was gonna say I really, really love the way you can hear when someone is near you and they're speaking over the radio at the same time. You can hear them twice, and the radio voice is slightly delayed, so you hear them like a double voiced. I really, really love this effect. Like, it makes the game so much more immersive. А что там в Астрахани вообще? Ну что, рынок один, сам-то город того. А причалы уцелели. Да. Ну и как, река очистилась маленько, торговая артель собралась. Я тоже там начинал. Причалы дезактивировал. А чего там-то? Ну а где? Все же город большой был. Место для рынка лучше не придумаешь. Бандиты, правда, потом все к рукам прибрали. Вот кэп наш и ушел на вольные хлеба. Ну и наши с ним.
скажи. Смотри, слева. А как же туда теперь ходить? Да вот так. Договорились мы со астраханскими. Наш товар они подчистую выкупают, а мы у них заправляемся по льготному тарифу. А что я тут один сделать-то могу? Ну а потом поднялись по реке, завезли кому что с юга надо. Товар у местных собрали и опять на юга. Красота! Ну и быстро, это тебе не бичевой ходить. Понятно. Ладно, пойду я. Давай, герой, бди. О, я, join army, stand around, what? This guy was speaking in English. Черт, тут зевать нельзя. Место такое. Either I'm loading boxes, maybe I can. Crest is coming to help. I'm not sure what's going on with the lighting. It's incredibly bright, but it's in, it's midnight. Да куда ты вечно лезешь? Больше всех надо, что ли? Да мне бы оно и нафиг не сдалось, но проверить надо. Ладно, давай глянем. Если сожрут тебя, отомщу. Ну да. Задницу мне не прострели. Ох, и дадут нам тут прократься. It's incredibly bright, but they can't see us. А уже все. Is this a glitch or something? Ну что, в этот раз до самого нижнего пойдем? Нет, километров за 20 поворачиваем. Ну их, психов этих. Ты про пост, что ли? Да, наверное. Ну а про кого? Ничего. Эти доблестные защитники, мать их за ногу. В прошлый раз нам всю рубку изрешетили. Главное, между пока грузами, разгружались, все нормально было. А как платить, так мы сразу восточными варварами стали. Вот сволочь. Чего я тут забыл? Ну так вот. Пулю, так что теперь поймаешь. Они там хоть цинк за кило хлеба пусть сдают. Я скорее в Баку пойду, чем туда. У тебя нету? Ну, а, там-то нету. Тоже говорят, не сахар. Че ты жмотишься? Вон же ты серьезно знаешь, что творится. Да у меня опарыш там. То, что гора. Ничего. Ну ты даешь. Я вам на шкуре твоей убедился. Видел, что? Тут же и не ловится ничего. Сколько с ней показалось. Вечно так. Уклейку. Хрен выжрешь. Хоть не стреляют. И вообще, иди давай. Распугаешь мне все тут трепом своим. Только клев начинается. Ладно. Сиди. Ненормальный. Уклейку я его распугаю. Is the lighting glitched? I'm not entirely sure. I tried reloading the game and it doesn't change. So maybe that's how it's supposed to be. Ну как? Долго нам еще тут ласты парить? Так Михалыч варит. Ничего нет. Генератор глохнет. Потому что надо было в тот раз новые свечи брать, а не это барахло. Сэкономили, мля, экономисты. Да ладно тебе, барахло. Вон сколько протянули. Тем более за новые Ахмед еще два рожка сверху зарядил. И вообще, че ты волну гонишь? Спешишь куда? Стремно тут. Зверюга это в реке. Бррр. В жизни такой дряни не видел. Подумаешь, это ты к Чебоксарам не ходил. А чего там в Чебоксарах? А того. Там такая дрянь баржу потопила. Да ну, брехня. Пойдет, как сейчас. Это ты Серому расскажи, как увидишь. Они с корешами ту зверюгу поймать хотели. А как? Как-как? Как им кверху? К тросу кошку, на кошку собаку жареную. Конец на кнехт. Ну и сели ждать. Ну и чё? Ну и клюнуло оно. Как дернет, кнехт вырвало. И борта кусок заодно. Они сразу на дно сели. Вот это да!
Да ну тебя! А дальше? Пока ну чё, погребли на берег. Пока доплыли, двоих корешей серого тварь слопала. Пастью да, хлоп повезло. И нету, только как круги на воде. Место. Ну брехня же! А серый думаешь, чего седой весь? Ему ж сороковник всего. А хрен его знает! А ты спроси, он расскажет, как плыл, а за спиной чемодан этот хлопал. Да. Ладно, пойду я. И я. Это еще что такое? Давайте. Ничего. Дай мне тут чего стоять. Эй, кто это? Ничего. А никто и не сомневался. Все же ничего нет. Ну, не очень мне и надо было. Okay, apparently they didn't see us, which is kind of weird. Не убивайте! Не убивайте! Я могу заплатить! Или товар! Товар! Товар возьмите! Спокойно! Свои! Барахло нас не интересует, а вот буксир другое дело! Взаймы! Если будете паиньками, сможете забрать его у моста! Все понятно? Да-да, конечно! Прикажите всем сдаться, и никто из каравана не пострадает! Быстро! Эй, кто живой там? Слушай мою команду! Оружие сложить и сопротивление не оказывать! Вот и молодца! Приятно иметь дело с умным человеком! Вали! Отлично сработал, Артём! Артём, наши все в порядке! Ты молодчина! Окей. That went well, I think. But seriously, the lighting is really weird. Why is the moon so bright? Если кто что забыл, то уж забыл. Времени терять нельзя. Ребята, удачи. Ни пуха, ни пера. Артём, смотри там. Да, удачи нам пригодится. Ну, как говорится, 7 футов под килем. Ура! По местам стоять! С якоря сниматься! Сейчас где-то полпути пройдем, и часов до 4 в камышах покимарим. На мост лучше с утра раньше заявиться. Туман гуще всего, да и они все после заутренней сонной будут. Now the lighting is different. Артём, князь, мы того приближаемся. Вот там, видишь, на верхотуре самый костер. Там кабина управления была. А теперь молельня. Поближе к Богу, понимаешь? Ну и вам, значит, туда. А я пока охране зубы заболтаю. I have to go all the way up over there. Эй, на берегу! Держи конец! Давай! Эй, моряк! Где баржу потерял? Хлебалом тебе торговать будет, а? Ну, Артём, погнали! Кто первый наверху, того и тапки! Удачи! Мы его излученный корягу поймали. Don't take any unnecessary risks, Duke. Артём, князь, Аврора скрытно выдвигается на исход. Готовы начинать выворачивать. Принято, товарищ полковник. Работаем. Явились ведь, как отец Силанти говорил. Кто явился? Слуги сатаны! Ты как на заутренней не был.
Не было. Допрыгаешься. Пошлет святой отец демонов искоренять. Ну, рано ведь. Вы хоть расскажите, что было? Ладно уж. В общем, еретик прямо на проповедь к отцу Силантию явился. Наши по лодкам и туда отца спасать. А еретик их там всех почти положил. Кто сдался, только тех не тронул. Ну и вообще безоружных, кто я там чё, был, так? Не тронул. Семён-то вернулся. Не всё человеческое растерялось. Ты чё, обалдел? Они же с Кириллом всех демонов извести поклялись. Такие не возвращаются. Это, видимо, сотрудник своим сбежал. Да кого хочешь, спроси. Их там нехристи перехватили, а еретик из новых освободил. Думаешь, нападут они? Сдрефил Семён просто. И не такое придумывают, лишь бы к демонам не идти. Нет, брат, не сдрефил он. Как вернулся в храме с комплектом. Heard someone mention Simon. Simon. Pretty sure that was one of the dudes we helped. Перекрестился, порог поцеловал и обратно ушел. К демону понял. Брат, все лучше жизни хотят. А хорошо, где? А теперь уже нас обучаться. Что такое? Вижу, еретика! Щет, ты сос. Я почти на месте. А у тебя там, кажется, весело. Ты только не отвлекайся, мы тут не в тир потренироваться пришли. И разверзлись небеса, и пал на землю грешную дождь из ракет, и стала земля пеплом, и вскипели моря, и люди в тени обратились, и только обитель наша уцелела, ибо тут нашли приют, верные Господу. И смилостивился Господь, и промеж них избрал старшего именем Силантий, и рёк ему: «По те поры буду с вами и буду беречь вас, пока верность мне храните, пока технику бесовскую отвергаете!» «Отвергаем!» «А пуще прочего, отвергаете ли хитрость дьяволову, тот электрический проклятый подарок лукавого глупцам, чтобы те о себе возомнили, будто стали превыше Господа и премогущественнее Его!» «Отвергаем!» «Истинно! Ибо в токе электрическом и соблазн сатаны, и яд его! Ибо лишь только тот, кто отринет ток и атом, и машины всякие, пройдет в Царство Божье! Лишь того, кто себя не заморал, пропустит хлебные чертоги Господа, царь рыба! Славься, рыба!» «И не убоимся пришлых, что с войной к нам пожаловали, что напали на приют наш! И хоть стоит у наших ворот и конь железный, маслом машинным смердящий, соком электрическим, не убоимся! Встретим во всеоружии врагов наших, ибо настал наш час! Аминь!» «Добрались, значит, еретики проклятые! Катерину увели и до меня добрались!» «Ух ты, шустрый Артём! Слушай, мы здесь просто проездом, понял? Если наших пропустят, они стрелять не будут. Мы старались ваших не обижать, кстати. А Катерина сама нас просила забрать ее с дочкой. Ну что, все понятно?» «Чего непонятно? Сначала головорезов местных извели, а теперь и за нас взялись. Стариков и детей тоже убивать будете? Или уже вдоволь крови напились? Уезжайте с глаз долой. Пусть Бог вас за грехи карает, а мне надлежит Пасху мою беречь». «Ну вот и молодец.
Братья, внимание! Огонь не открывать! Слышите? За стрельбу прокляну! Вот все, что мог. Вы, главное, не стреляйте. А машинисту скажите, чтобы не гнал, мозг еле дышит. И останавливаться нельзя, мост рухнет. Вам придется проиграть. Давайте нет. Мы договорились с местными. Нас пропустят, если не будем стрелять и пойдем малым ходом. А, и останавливаться не будем. Прием. Артём, прыгаем! Неплохо мы сработали, Артём! That was pretty cool.